Так, ребзя, всем привитосы. Сегодня у нас новый день очередного турнира. Напоминает, как мы закончили прошлый день нулем. Не хотелось бы повторить это сегодня. Так, тут защита ва. Так, стоп, когда нас последний раз били? Нас день назад били, вообще ничего не поменялось. Так, тут этот пес стоит по центру, конечно, это печально. Поехали, что делать? Ну, короче, тут такой один вариант. Ну нет, нас не спасло. Нас это не спасло. Давайте тогда пробросим так. Вдруг его там чем-то забьет насмерть. Но нет. Давайте аккуратненько так. Так, и аккуратненько вот так. Нет. Блять, ну зачем его зарядила нахер второй раз? Ну, блять, ну... Просто пиздец. Извините за выражение. Просто и долбаная комбо просто взяла, обосрала весь бой. Давайте, может, здесь найдем фиолет. Чтобы хотя бы добить этого пса по центру. Но нет. Вот, наверное, его добьем, хоть не с нулем уйдем. Ну и все. Еще есть вариант здесь, если 4 выйдет фиолетовых, добить этого гуся, но нет, тоже. Просто, блин, обосранный, блин, бой из-за комбо. Тут опять красная моно, поехали. Давайте так, аккуратненько. Прям хорошо должно поехать. Давайте аккуратненько вот так вот. Хоть, ой, блин, господи, блядь, зачем столько красных выехало? Блядь, уже и этот ультует. Просто трешак. Просто зарядила еще раз Джахангира. Ну так чисто по приколу. Я думаю. Просто зарядила Джахангира на халяву. Так, давайте бить, ладно. Сил нету реально уже это терпеть как-то, расстраиваться, я не знаю, ну, просто. Так, этого добила. Тут хотя бы победа. Так, поехали дальше. Так, тут этот гусь неприятный, но не такой опасный, как предыдущие его коллеги, скажем так. Так, тут надо вот так вот походить аккуратненько. Теперь вот так вот. Теперь, конечно, главный вопрос дня, где взять, короче. Давайте зарядим все-таки медведа. Сколько там еще до хрена? Ну да, можно еще ход потерпеть без медведя. Так.
теперь уже надо его вырубать, потому что сейчас тут может что-то поехать, как обычно. Какая-то хрень может начаться. Давайте даже походим вот так вот. Всё это больше перспективнее кажется. Как раз вот сейчас эти все псы будут отстреливаться. Вот мы нашли фио. Так. Давайте сделаем вот так вот. Похилимся срочно. Надо убивать этот фланг, блин. Хотя о чем я, какой фланг, блин. У них столько хп, что мы хрен кого-то убьем. Просто посмотрите, мы даже миньона не смогли пробить. Ну и дайте угадаю, не добьем. Естественно, не добьем. Просто естественно, о чем я говорю, какой добьем. Давай, просто заряди его, спасибо. Просто смотрите, сдвинули в одном месте, зарядилось в другом месте. Все как я люблю. Блять, забили медведа, это все, это фаталити. Ну просто, блять, я не знаю, реально, ну просто отпадает просто всякое желание, там, я не знаю, играть, делать что-то с такими приколами, блядь, просто. Да, блядь, похер, взрываем. Еще один хер. Все, бля, привет, здравствуй, 0. Нормально. Давайте выкупимся. Поехали. А вообще просто похер, бля. Вообще ни на что не влияет. Можно сделать вот так вот хитро и собрать зелень. Давайте сделаем аккуратненько так. Это даже хорошо. Теперь делаем вот так вот, делаем вот так вот и взрываем, собираем часть фио. Первую. Все, теперь собираем вторую. Ну, это просто уже это прошла обосранная билка. И у нас не зарядился, естественно, Бьорн. Это тоже нормально, это так надо. А давайте по приколу сейчас еще Гремс воскресит всех. Ну так вот, чисто, ну, просто по прикольчику. Кто что мыслит. Нормуль идея. Так, я что-то провтыкал, сейчас будет бить еще этот пес. Ну да, тут просто на похер вообще. Если Гремс воскрешает, уже в принципе нас ничего не спасет. Он воскрешает Гилру. Бьет этот хер. Сейчас будет бить Гилра. Давайте попробуем здесь найти фио. Фио не нашли, просто синий кристалл нашли. Я, кстати, так и хотел. Очень полезная штука. Но в данный момент особенно. Давай просто заряди. За что ты паришься? Просто зарядите еще раз этого самого Судри. Тупо, не знаю, горение жоп какой-то, а не турнир. Да, это что вот это хер делает? Ага. 50. Отлично. Пойдет. Давайте сделаем тогда вот так вот.
Ну, давайте потихоньку собирать, не знаю. Можно сделать вот так вот. В надежде, что туда что-то залетит. Естественно, туда ни хрена не залетело. Ну, давайте еще разочек попробуем. Ну вот, залетело. Сейчас нас, правда, с рук просто казнят. Ну, то такое уже. Об этом история умалчивает. Так, давайте. Бахнем вот так вот. Бахнем прям в центр. Надо обязательно просто казнить этого хера, потому что иначе нам будет просто хана. Прям троечку ему в лобешник. Так. Давайте похилимся. Давайте сделаем вот так. Да не может быть. Так, тут, к счастью, победка. Снимаем с них эту хрень. Перезаряжаем. Ага, даже так, все. Раз. Ага, даже так и закончили. Так, ну мы еще в топ-1 держимся. 2 залива, 1, правда, не в 0. Так, где мы там находимся? На 1400 месте. Ну, я смотрю, не у одного меня, короче, так горят, да, понятно. Дела обстоят и немножко подгорают, видимо, в одном месте. Так что нормуль. Ладно, ребята, всем большое спасибо за внимание, всем большое спасибо за поддержку. Желаю не сгореть, как я. Желаю более удачных вам полей. Всем пока-пока.